Ребята, всем привет! И сейчас мы будем с вами играть в Animal Jam. Я в нее уже как неделю играю. Ну, 2,5 недели. Точнее. Загрузка вот. Тут вот очень долгая загрузка идет. Вот, скачивают уровень. Вот тут забавный факт. Тоже есть. Я по игре, кстати, принц мужественный перс. И мне кажется, это очень крутое имя. Только давайте вместо наушников примерим диадему. Так, диадема. Вот у меня вот раз есть. Вот раз у меня волк есть. Два у меня волк есть. 3 у меня заяц. И 4 обезьянка. Вот. Ребят, сейчас я буду. Вот, смотрите. Там, маленький уголок для диска. Так, ребят, сейчас я найду свой дискошар, чтобы установить еще и специальный фонарь. Вот тут дискошар и фонарь. Вот такой вот фонарь. Вот у меня вот такие вот тут вот. Ой. Это у меня уже получилось перевернутая радуга. Это у меня, как бы маленький такой отдел для диска. Тут у меня там еда стоит, окно. Вот, тут собраны все флаги. Вот, когда садишься, играет Animal Jam. Это трофеи. Кошка, кончики. Это гора сапфиров, кажется. Вот. Это чтобы можно было посидеть. Заяц. Вот, поднос. Ёж. Ну вот, вы сами уже видите, как у меня много всего. И самое крутое тут, наверное, радужный фонтан. С окном. Так, ребят, давайте пойдем на вечеринку. На нашу вечеринку, точнее, на званый ужин. Идемте, давайте возьмем мороженое. Нет. Да. Или вообще вот это возьмем. Потому что потом будет все равно пустая тарелка. Вот. Только не сразу. Так, вот. Ну вот. Вот это витрина с пончиками есть, поднос с напитками, давайте еще купим. И потом еще 100 остается, и все. Вот я купила. Остается на столик. А столик у нас будет, конечно,
через 3 часа 44 минуты. Если получится, конечно, я куплю какой-нибудь столик. Давайте сейчас пойдем столик покупать, чтобы нам одну смотрицу не поставить, потому что будет покупать потом долго. Пиджама. Пойдем покупать мебели. Вот. Так, сыщем. Это все ужасающее, прям устрашающее. Прям. Знамя логового замка, это мы потом тоже, ребят, купим. Потом, если не получится, я куплю одну коробку для завтрака. Как вам видно еще, ребят, пишите в комментариях, что мне купить. Это все для Египта. Ну, не все, конечно, у меня тут. Рыбацкий сундук принцессы. Вот. Есть круглый стол, есть крепкий стол. Ну, нам нужен крепкий стол. Так что давайте цвет розовый. Только случайно какую-нибудь вещь. Не брать. Вот что я и говорила, чтобы вещь не убрать. Разработчики, пожалуйста, я не знаю уже как, но у меня тут всего полно. Перелистать очень неудобно. Так что устраните, пожалуйста, эту проблему. Так, вот наш столик. Цветы мы сюда посадим. Это тахта Божья коровка моя. И вот 3 моркови, кстати. Сейчас сюда мы с вами установим поднос с напитками. Вот наш поднос. У меня, конечно, тут много мебели. Всякой. Трофей, вот наш поднос с напитками. Это столик, заяц и вот банан. Ребят, тут очень много всего. Я вам, конечно, все сразу не могу сказать, но давайте сейчас напишем прямой эфир. Прямой эфир. Я снимаю видео, я напишу.
Милка. Ну, давайте напишем Милана. Потому что Гляна... Милана. Точнее. Потому что мне пишут. Так, давайте... Соня, Татьяна. Кто-то на званом ужине, кто-то нет. Давайте попробуем запросить одну. Понятно. Давайте Татьяне потом на ужин, чтобы обменяться. Так, сейчас будем обменяться. Татьяна. Понятно. Ну, давайте лучше не будем обменяться. Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!